Балақайын тігілген нәрсе болды ма екен? Подожди. Молодец. Вика, молодец. Стой. Ой, охотятся на рыбалку. Чё, ты посмотри, ты видишь? Это его так кидает или это? О, придурок! Есть! Дебил! Дебил! Долбоеб, давай тормознем. Да, тормозни где-нибудь. Смотри, там аж летело. Тихо. Да, я жива. Саш. Слава богу. Так, выбираемся в машину. Выбираемся через твою дверь. Мария, закрыта. Стоим. Бензин, Саша. Блядь. Ёбаный карась. Да, это... Ух ты, нихуя себе они как. А вон, разлетелись. Да, Только вот что, да. я вижу. А кого это? Ух ты, врезался. Только Блин, что ну как он мог? лупился. Ух ты, врезался. Своим даром, твоей гениальностью и нашей дружбой мы преодолеем все проблемы. Алла, спасибо. Спасибо, что на этот раз ты не забыл брюссельскую капусту. Дамы, кто вам разрешил распускать нюни? Ёб твою мать, блядь! Сука какая! Гандон! Водки с перцем, пол-ложечки перца, пол-ложечки соли. Это наши казачьи российские лекарства. Так лечили. Маханул, да, кипятильником вскипятил пол-литровую банку с малиной. Это единственный выход был, да. Вот, пропотел.
поехали. Ну что, мы поменяем бампер. Хорошо. У нас только бампер или что нет? Ну сейчас увидим. Хорошая погода, чистый асфальт. Сегодня в передаче «Международная панорама».ขั้นหลังพี่เลยนะ พี่เชษจอดตรงนี้